Здорово. Здорово. Что, как у вас там обстоятельства? Да как, постреливают, заебись. Что, вы все на тех же позициях сидите? Конечно. Кстати, а там за фуру с яблоками вам ничего не говорили? За кого? Ну, за машину с яблоками ничего не говорили? Говорили. У меня приказ сжечь нахуй. А ты откуда знаешь, что это за машина и с чем она едет? Ну, мне сказали, если подозрительная личность, без разговоров сжигать нахуй. Да. Конечно. У меня приказ от майора такой. Я Появляется понял. машина или фура, или что, яблоки, только это, блядь. Смотришь, спрашиваешь, что везет. Яблоки. Если человек подозрительный, ебашь без разговоров, разговоры потом. А откуда вообще должна ехать? Откуда они могут ехать? Ага. С моей стороны не могут ехать. А, с твоей, короче, вы их первые будете сжигать. А если не Ну, а мы успеете, то... первые сожжем. Ну, А если не да, успеете, они то мы их могут ко сожжем, мне да? забрести, я ж не прям на трассе стою.